Это у нас сервис Кубер, двумасса. Новая двумасса люка. Проехала 2000. Вот так она стучит. Это взяли другую двумассу. Сакса. Ничего не стучит. Плотно все сидит. Хорошо. А здесь капец полный. Получается, когда двигатель работает, двигатель новый стоит, сразу звук от выжимного идет, подтирает его. Вот еще одна новая люк. Вот еще один люк. Еще стука нету такого. Но у него тоже очень большой люк. То есть через 2000 она тоже будет стучать у нас. Получается, что вот этот люфт, видимо, как-то играет. Может, прыск какой-то не такой, неравномерный в двигателе. И поэтому выжимной у нас просто-напросто, как бы выжимной он прижался, да, и, видимо, из-за того, что там разбилось, у нас потихоньку какой-то лепесток просто вот, как-то вот подстукивание идет. Потому что чуть-чуть прижмешь сцепление, стук проходит. Отпустишь, стук появляется. Когда монтировкой чуть надавишь в обратную сторону, чтобы оторвался от выжимной, от лепестков, стук тоже проходит. Не стук, а такой чик-чик-чик-чик-чик. Поэтому это все влияет на звуки. Вот. Так как у нас двигатель новый заложенный, у нас проблем как бы не должно было быть вообще. Но из-за двумассы у нас есть проблема. Так что всегда обращайте внимание на вот эти люфты. Еще раз повторяю, 2000 проехал. Что это такое? Это двумасса такая. Разбито все. Вот такое качество. Это люк. Вот это сакс.